Здравствуйте, друзья и гости моего канала. Сегодня 5-й день нашего заточения, самоизоляции на даче. Но сегодня я хочу повести разговор, рассказать о том, как мы отапливаемся. Как наш камин отапливает 2 этажа, 5 комнат вот в одном лице. Температура у нас комфортная. Посмотрите. Вот она, 23-24 градуса. Очень тепло. Камин мы затопили в 10 утра. Сейчас 3-й час. Камин еще горячий. Там еще немножечко угольков. Но он горячий. Вот дотронуться нельзя. Горяченный. Там еще вот угольки. Это, значит, Кэдди у нас, Швеция. Чугунная топка. Это называется печь-камин. И вот это сооружение, оно стоит, конечно, там в подполе на фундаменте, на таком, хорошем фундаменте, большом. И, значит, отапливает он нам 5 комнат в этом доме. 1-й этаж, вот зал. Я не знаю, зал у нас, наверное, 40 метров. Это он у нас заставлен, это вот у нас летняя мебель, мы затащили ее с терраски. Все это летом уйдет на веранду. Вот, пока все здесь. Значит, 2-ю комнату, сейчас я вам покажу ее. И, значит, 2-й этаж. Дров идет очень немного. Вот мы берем 2 куба на сезон. 2 куба. Был по 1500, сейчас он уже стал по 2500. 2 куба это на 4-5 тысяч на сезон. Отапливает 140 метров. Я считаю, что это очень экономно. По сравнению с квартирой, где мы платим 4000 за месяц. Здесь 4000 за год, но, правда, зимой мы не живем. Но взяла бы я, например, еще 5 кубов. Все равно бы мне было это выгодно. Выгоднее, чем в квартире. Даже на природном газе. Значит, смотрим. Вот у меня 2-я комната. Здесь на 1-м этаже. Как бы она гостевая. Здесь мама жила моя, когда была жива. Вот здесь тоже вот такая вот выходит, задняя часть камина выходит сюда. Вот она. И она обогревает эту комнату. Здесь тоже очень тепло, очень комфортно. Лекарство. Целая коробка. Сейчас мы пройдем на 2-й этаж. Могу пройти сюда. Вот санузел у нас. Водонагреватель здесь. Гидробак. Все здесь у нас есть приборы. Ванная, стиральная машина, туалет-биде. Здесь теплый пол. Здесь теплый пол. И у нас теплый пол на кухне. Все, что вот у нас есть еще из какого-то отопления, это вот теплые полы, вот этот квадрат на кухне. Все, у нас нет батареи, у нас нет никакого другого здесь электричества. Вот под окнами. Все отапливает камин. В принципе, комфортно. Зиму мы, конечно, не оставались, просто зиму конкретно. Но я думаю, если побольше топить, побольше включить теплый пол на большую температуру, то было бы комфортно. Я думаю, что мы бы прожили здесь без проблем. Значит, поднимаемся на 2-й этаж. Сейчас посмотрим 2-й этаж. Вот у нас здесь получается 1, 2, 3, 4 спальни. Вот 1-я спальня. Не буду кровать показывать. Вот выходит вот эта труба сюда у нас в спальню. Она теплая. Тоже обогревает. А самое главное идет вот отсюда. Вот отсюда идет тепло. Вот она выкручивается. Вот эта штучка. Можно побольше пустить сюда теплого воздуха. Можно поменьше закрутить, когда жарко. Она работает как тепловая пушка. Здесь очень тепло, очень комфортно. Даже намного жарче, чем на 1-м этаже. Дальше, значит, у нас вот такая комната. Такая комната. И здесь тоже у нас вот такое сооружение. Это типа тумбочки сделано. Тоже все это идет от трубы. Все с 1-го этажа все идет от трубы. И тоже вот отсюда
с этого отверстия идет воздух, теплый воздух. Он обогревает, получается, у нас 2 комнаты. Еще и вот эту комнату. Это спальня. Молодежь здесь у меня, когда приезжает летом. Вот. И здесь тоже тепло. Тепло даже очень. Сейчас я покажу, какая температура. Вот оно, 27 градусов. Здесь намного жарче. В общем, камин — это, можно сказать, находка для шпиона. Нам очень, понравилось, что мы его сделали, что мы его купили, потратили, конечно, деньги на все это сооружение. Но зато теперь мы 8 месяцев, получается, 3 отопительных месяца, апрель, октябрь, значит, апрель-октябрь и ноябрь. Практически до конца ноября мы здесь живем, мы тратим очень немного денег. 5000. А всего 8 месяцев здесь живем, и летом подтапливаем для тепла, и бывает сыро, холодно подтапливаем. 8 месяцев пользуемся за эти деньги. Значит, что у нас здесь? Здесь у нас еще есть тоже вот такая гардеробная. Одна еще. Еще одна у нас есть. И здесь у нас есть санузел. Вот, санузел такой. Здесь тоже открываешь дверь, все здесь тепло, жарко. У меня здесь вот единственное полотенцесушитель электрический. Вот просто на всякий случай может какое-то полотенце подсушить. Но пользуюсь я им очень редко. За 6 лет, наверное, может быть, включала пару раз. Ну, в принципе, незачем. Потому что вот здесь у меня сушка, сушильная, вот это вот, сушка, сушильная доска вот это есть. Вот посмотрите, какое у нас зеркало. Это нам дали раму старую, мы ее отреставрировали и повесили в холле. И еще у нас есть вот такая комната. Эта комната у нас получается летний вариант. Ну, какой летний? Ну, сейчас вот немножечко будет потеплее. Вот я еще ее не заселяла, эту комнатку. В основном она у нас открыта летом. Уже в сентябре, в октябре мы ее закрываем. Народу когда нет, мы закрываем эту комнатку. Это я рисовала сама. И отсюда еще идет у нас еще одна такая гардеробная. Вот такая гладильная. С гладильной доской. Чтобы не бегать на первый этаж. Тоже вот так. Ну, вот такой вот обзорчик второго этажа. Это у нас закрывается. Нам не нужно топить столько 5 спален, когда мы вдвоем. А летом, когда приезжает народ, у всех, как говорится, есть по своей комнате. Вот, спускаюсь на первый этаж. Муж включил телевизор. Что-то посмотрим. Ну, там бои какие-то у него. Вот такой обзорчик. Спасибо за внимание. Пока-пока. С вами была Ирина. Продолжение следует.